В границах он безграничен. Rabindranath Тагор говорил, Симарманджа Шимитуми. Он кажется ограниченным, но он безграничен. И это его непостижимое могущество. Она была полностью измождена. Все гопи смотрели на это и смеялись. Такой маленький мальчик. А Ишодамата не может связать его. Что такое? Она сама говорила, я не понимаю, в чем дело. Все волосы распустились, и цветы, украшавшие прическу, посыпались на землю, и она покрылась испариной, была измучена, устала. Тогда Кришна подумал, мать устала, никто не может связать меня. Я безграничен, но кажется ограниченным. Я не буду приносить страдания своей матери. Пусть мать свяжет меня. И тогда Ишода-мата с первой же из этих веревок она связала его, а все остальные веревки остались невостребованными. Первой же веревкой она связала его. Каждый раз не хватало 2 пальцев. Не 3, не 4, не 1, а 2. Что, в чем смысл этого, в чем значение этих 2 пальцев? Вишванат Чакравартипад в своем комментарии говорит, что один из этих пальцев это милость Шри Кришны, а другой палец это искреннее усилие, искренний дух служения, искренние попытки привлечь милость Кришны. Привлечь. Ишода-мата, она не прекратила своих усилий, своих попыток. Она старалась. И в конечном итоге своей заботой, своей материнской любовью Кришна пожелал быть связанным ее заботой и ее любовью. И тогда она обрела Кришну. Мы сможем достичь Кришны Его милостью, только Его милостью. Но с нашей стороны мы должны искренне стараться, чтобы привлечь Его милость. Now you see, Supreme Lord is the God of all goddesses. We go through Gita. Всевышний Господь — причина всех причин. Мы читаем Гиту. Все люди, многие люди читают Гиту. Что он написал в Гите? Я недосягаем понимание джив. Я несопоставимо выше, чем Брахма и Параматма. Поэтому в Ведах все авторитеты зовут меня Пурушоттамом. Я несопоставимо выше Параматмы и Брахма. В Гите вы найдете такие слова. Брахмана Хипратиштха. Я причина бесформенного, бескачественного Брахма. Сияние личности Шри Кришны — это Брахма. То сияние, в котором хотят раствориться гьяни. Но внутри этого сияния, Атулам Шамасундара, в этом джоте, в этом сиянии, в этом сиянии, в этом свете пребывает Всевышний Господь Шри Кришна. Не могут понять. Поэтому говорится, что те, у кого есть вера, у кого есть любовь, у кого есть желание, привязанность к слушанию Харикатхи, к слушанию о явлении Хари, о имени, о лилах, о качествах. Он достоин Он может встать на путь бхакти, преданного служения.
другие не могут принять. У него должны быть такие качества. И он не должен думать, что все, что требует служения Кришне, все материально, что мы должны это оставить, отбросить, тогда он не сможет служить. Но саду, шудабхакты не прикасаются ни к чему, что невозможно поднести Всевышнему Господу. Они могут прикоснуться, прикасаются только к тому, потому что можно посвятить, дать, поднести на служение еще Кришне. Это зовется Джукта Вайрагги. Те, кто оставляют то, что можно поднести Шри Кришне, их вайрагги, их отречение. Если мы придем в Гаю, то вы найдете там такую вещь. Там есть река. Река, которая называется Фолгу. Река Фолгу. Что значит Фолгу? Внешне вы увидите, что там воды нет. Реки нет. Кажется, что это песок. Но если вы копнете, вы увидите, что течет вода. Под песком течет река. Подобно этому, те, кто не служит Шри Кришне, те, кто не оставляют предметы, необходимые для служения Кришне, их полговараки, их отречение не имеет смысла. Внутри у них будет присутствовать желание всего, от чего они отказываются, в их уме, а снаружи они могут быть одеты в шафран. Это зовется ложным отречением, ложные байраки, мнимые байраки, не подлинные, не настоящие байраки. Если мы сможем занять наши органы чувств и все объекты наших чувств для Шри Кришны, тогда у нас возникнет любовь к Шри Кришне. Чем больше мы сможем отдать Ему, посвятить Ему, тем больше у нас будет любви. And also, Yukta Vairagya, Harishevaya, Jaha Anukul, Vishayagulya Tyage, that is congenial for Harisheva. И то, что благоприятно для Харисевы, если вы считаете это бишоем, если считаете материальным, и мы бросаем это, оставляем, мы совершаем великую ошибку. Пожалуйста, детей выведите из зала. И затем Джукта Вайрагги. В нашей Гаудия Патрике написано. Эти два стиха, они всегда написаны на титуле Гаудия Патрики, нашего еженедельного, ежемесячного журнала. С непривязанностью преданные используют все, они приносят песок, они приносят кирпичи, приносят цемент для того, чтобы построить храм Шри Кришны. И это бхакти. Мы не можем поднести это в храме, так как пищу, как блюдо, как яство, но все принадлежит Шри Кришне. И они должным образом занимаются в служении Шри Кришне. Они не бросают. They are constructed, even bhakta, Shuddha bhakta, they can construct it. There is also Бхакта, Шуда Бхакта, чистый преданный, может построить храм. Это бхакти. Они могут построить комнаты для того, чтобы там жили преданные. И это будет бхакти. Они могут пойти на рынок, чтобы купить какие-то покупки. Если мы покупаем что-то в своих интересах, ради своих потребностей, чтобы удовлетворить потребности членов своей семьи, то это зовется материальным. Но бхакта также ходит на рынок, также покупая для служения Кришне, для служения Его преданным. Они также двигаются, они также обходят, они также приходят в святые места паломничества. Они ходят пешком, они обходят Браджмандал, Дхамс, Навадипа Дхам, святые земли Господа. Это также бхакти. Они занимают все, что у них есть в служении Шри Кришне. Сколько нам необходимо, столько мы будем
принимать также, но это все в связи со Шри Кришной. Никогда не принимают ничего, что нельзя поднести Шри Кришне, не принимают только прасад. С Кришна Самбандой, в связи со Шри Кришной, для Шри Кришны, они принимают все, что необходимо, и это зовется бхакти. Поэтому бхакта, шудда бхакта, чистый преданный Господу, не имеет, нету никакой склонности к наслаждению, к господству над чем-то или над кем-то, к наслаждению кем-то, к эксплуатации кого-то. Они понимают, что единственный наслаждающийся владыка Всевышний Господь. Даже мое тело не принадлежит мне, оно принадлежит Всевышнему Господу. Он владыка, он наслаждающийся в том числе и моим телом, и грубым телом, и тонким телом, и моим подлинным Я. Всем и вся. И у Шудда Бхакти нет желания отречься. От чего я могу отречься? Я же не обладатель чего-то. Я жертвую что-то. Что такое? Это невежество. Это также невежество. Иметь дух наслаждения — это невежество. Но дух отдания чего-то, пожертвования чем-то — это также невежество. Я жертвую. Чем ты жертвуешь? Ты что этим обладаешь? Ты собственник? Ты вечный слуга. A Shuddha Bhakta, they have got no ego of enjoying. У Шудда Бхакты нету эго наслаждающегося и нету эго жертвователя. Когда я был на Сатише, тогда Шрила Сиддхарта Госвами, тогда еще он приезжал, чтобы участвовать в наших праздниках в Калькутту, в Пури, в другие наши матхи. Иногда он даже совершал санкиртану. Он говорил очень слабым, еле слышным голосом. Чтобы слушать его, надо было находиться очень рядом и слушать очень внимательно. И он сказал на большом собрании, что необходимо отказаться от бхоги, от наслаждения, но также вы должны отказаться, отречься от тяги, от отречения. Вы должны отказаться от бхоги, наслаждения, от тяги, отречения. Then I was astonished. Я был поражен. In my house, когда я жил дома, отец наш говорил, что смысл Гиты, что это Гита тяги, Гита тяги. Даже Гита означает тяг, отречение. Смысл Гиты в отречении. А сейчас Сиддхарта Госвами говорит, что вы должны отказаться от бхоги, от наслаждения, от тяги, от отречения. Отказаться от наслаждения, это я понимаю, но как отказаться от отречения? Что это такое? Это нечто новое для меня. Сиддхарта Госвами, он жил на 5-м этаже. Высоко-высоко. Я пошел к нему. Я сказал, я услышал от вас что-то новое для себя. Мы постоянно слушали, что мы должны отречься от наслаждения, отречься. Но вы говорите, что вы должны отречься от безразличия к мирскому, вы должны отказаться от этого. Как же такое может быть? Мы никогда этого не слышали? Он сказал, ты что, собственник? Ты владелец? Ты обладатель? Ты владелец своего тела? Ты владелец вообще чего-то? Владелец — это Всевышний Господь. Если Он хочет, Он даст. Если хочет, да, Он будет, ты будешь наслаждаться. Но ты сам владелец чего-то? Ты же не владелец. Да. А владелец, он может отдавать. Если я хочу что-то получить, какую-то землю, я должен пойти к владельцу этой земли. Он может дать. Пешеход на улице, он не может дать мне эту землю, которая проходит мимо.
Поэтому это ложно иметь такое эго наслаждающегося, и также ложно иметь эго отдающего, отказывающегося. И то, и другое противоестественно для души. Например, в Индии, когда женщина, когда девушка выходит замуж, она становится женой. И даже, вы, если, наверное, не поймете этого, ее котра, ее семейная линия меняется, она становится частью семьи мужа. Она принимает котру, то есть семью, родословную своего мужа, и принадлежит своему мужу, и все принадлежит мужу. Все, что в доме есть, все принадлежит мужу. И она приготовила рис и разные овощи сварила. Приготовила, положила на тарелку. Если она скажет: я отдаю тебе, я отдаю тебе, как это? Она сама принадлежит ему, своему мужу, и все принадлежит ее мужу. Она приготовила из того, что принадлежит ему. Я отдаю. Она может служить, служа. Она может подчинить, покорить своего мужа своей преданностью, своим служением, своей верностью. Мы можем служить. Нам дано служить. Это ложное эго, ложное сравнение. Мы не наслаждающиеся, и мы не отдающие. Мы вечные слуги. Если мы служим Кришне, тогда мы можем обрести любовь к Кришне. Тот достоин бхакти, тот отбрасывает все, что необходимо для служения Кришне, не пригоден к тому, чтобы встать на путь бхакти. Поэтому запрещено и то, и другое. Дух Боги, дух наслаждения и дух отречения. Однажды один саду из Бхагавасарского Гаудия-матха в Северной Калькутте, саду также иногда отпускают шутки. И пришел один человек, богатый человек, который также помогал Гаудия-матху, пришел и стал прославлять всех саду из Гаудия-матха. Вы великие, отреченные люди. Я такого не видел, то есть много матхов. Но вы даже не принимаете чай. Вы даже чай не пьете. Вы все оставили. Мясо, рыбу, яйца. Но даже такой, даже среди овощей вы оставили лук, чеснок. И вы даже не пьете чай. Вы ничего не едите, вы постоянно поститесь. Вы великие, отреченные монахи. Тогда этот саду улыбнулся. Он сказал: нет, вы величайшая отреченная личность. Не говорите так, вы не знаете, как я живу. Я очень презренное, падшее существо. Я ничего не оставил. Я принимаю все, что только можно. Я ем все, что угодно. Вы не знаете. Я ем и рыбу, и мясо, и я даже вино пью. Да, я очень отвратительный, грязный человек. Тогда саду улыбнулся. Нет. Вы гораздо более отреченные, чем это. Почему вы так говорите? Почему вы смеетесь надо мной? Тогда тот сказал: мы оставили какие-то грязные вещи. Лук, чеснок, рыба. Вы же оставили Всевышнего Господа. Самое драгоценное. Вы величайшие, отреченные монахи. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама,
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Rama.
Radha Govinda Ji. Sri Radha Gopinath Ji. Jai Nitya Lila Pravishno Om Vishnu Pad. Ashtattar Shatasi Srimad Bhakti Daita Madhava Goswami Maharaj Ki. Jai Nitya Lila Pravishno Om Vishnu Pad. Ashtattar Shatasi Srimad Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Ki. Jai Sri Rupanuga Guru Bhargava. Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda. Sri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhakta. Sri Radha Krishna Gopi Govardhan Vrindavan. Sri Radha Kunda Sham Kunda Antakoti Vaishnav Vrindagi Sarva Vigna Vinashanakari Sri Nishinha Devi Sri Vrinda Devi Jai Nitya Lila Pravishta Param Pujya Pap Parivrajaka Jadjadandisham Srimad Bhakti Rakha Siddhar Dev Goswami Maharaj. Jai Nitya Lila Pravishta Param Pujya Pap Parivrajaka Jadjadandisham Srimad Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj. Jai Nitya Lila Pravishta Param Pujya Pap Parivrajaka Jadjadandisham Srimad Bhakti Vedanta Swami Maharaj. Jai Param Pujyapat Shiksha Guru Bhargava. Jai Tidandishami Srimad Bhakti Vijay Narasingha Maharaj. Jai Tidandipad Ganki. Samagata Bhakta Vrinda. Sri Harinam Sankirtan. Param Pujyapat Shri Chaitanya Guru Mata Charja Parivrajaka Charja Varja Tridanya Shan Shishimad Bhakti Ballabha Tirtha Goswami Maharaj Ki Shami Shibad Bhakti Vichar Vishnu Maharaj Ki Jo Bhakti Shobhan Shanta Maharaj Ki Jo Shibad Shikanta Brahmachari Prabhu Ki Jo Ram Brahmachari Prabhu Ki Jo Smagata Shranagata Bhakta Vrinda Ki Jo Harinam Sankirtankari Bhakta Vrinda Ki Jo Harinam Sankirtan Jogya Ki Jo. Потеряна личность, характер, то потеряно все. Посмотрите, английское слово secular, посвященный мирским делам, не духовный, не священный. Not ecclesiastical or monastic. Also. Concerned with the Yes, affairs of this world, not spiritual or sacred. Не духовный и не священный. Education. Смотрим слово образование. Education. Education means only material education. Образование означает материальное образование. Education of the physical body, education of the astral body, education of the spiritual body. Everything should be included in education. Образование должно означать развитие как материального, так как тонкого, так и духовного, духовной сущности. Education. Смотрим слово образование. Систематическое обучение. Course of this. Development развитие личности и умственных способностей. Development of character. Развитие личности и умственных способностей. Characterless person is educated. Может ли безнравственный человек считаться образованным? What they have written? Что они написали? You have to, this is English word. Это английское слово. As per English dictionary you have to interpret it. Мы должны третировать его как английское слово. Оксфордский словарь является эталоном всех английских слов. И мы интерпретируем его значение в соответствии со словарной нормой, с нормами языка. Вы можете встретить бхакту, который поклоняется Нараяне, который поклоняется другим проявлениям Господа.
Есть очень много различных видов спиритуализма. There is one more question. Гурудев, существует значит, такое мнение, что прежде чем изучать Бхагаватам, Чайтанья Чаритамриту, указание на это должно быть получено от вайшнавов. There is one opinion that before starting study of Srimad Bhagavata and Chaitanya Charitamrita, we should receive instructions from Vaishnava. Ну, продолжаем. Вы дали мне указание изучать все, что оставил после себя Шрила Бхактисиддханта Сарасвати, Шрила You Бхактивинода gave Тхакура. me an instruction to study Srila Prabhupada's Harikatha Вот, и также другие ачарьи. and other acharyas. যাহা ভাগবত বড় বৈষ্ণবের স্থানে একান্ত আশ্রয় করো চৈতন্য চরণে. If you go to read Bhagavad from a Kormi, Если изучать Бхагавату от карми, they will take you to all these mundane benefits Они- of this world. то это принесет лишь материальные блага. Object is to get mundane benefits here and hereafter. And he will teach you like that. Они научат вас тому, как обрести материальные блага. If you go to Gyani, no, Если вы отправитесь к Гьяни, они скажут, карми не правы. This salvation. Вы должны стремиться к освобождению. And you have to merge, И вы должны слиться с безличным абсолютом you become God, и стать Богом. like this. They will say. Mm. They are same Bhagavad. Они берут ту же самую Бхагавату и интерпретируют ее по-разному. Their interpretation is different. Их толкование Бхагаваты If you want различается. to get Gramtha Bhagavad, then Bhakta Bhagavad you have to go. Если вы хотите обрести Гранта Бхагават, вы должны пойти к Бхакта Бхагавату. Бхагавата Whether he may должна... not be a Pandit. Ее нужно слушать от Шудда Бхакти. Он может даже не быть пандитом при этом. But our Param Pujvat Keshav Prabhu, Но наш Парам Пуджипат Кешав Прабху, now he is, он живет сейчас в Пури, в нашем Мадхе. he was not a great educated person Он in не был, worldly sense. он не был очень образованным человеком в мирском понимании этого слова. He was first at Mayapur, Chaitanya Math, Сначала он And жил в was Майяпуре, в Чайтанье Мадхе. cleaning Там он utensils мыл посуду and other services. и совершал другие виды служения. And great Pandit has come to him. И один великий пандит пришел к And he нему has refuted his и all стал с ним разговаривать. И with Кешав some Прабху ordinary examples. смог опровергнуть все его He утверждения was astonished. очень I простыми thought методами. he is a servant, И тот пандит был очень удивлен, он подумал, что я думал, but he has refuted я my думал, что это всего лишь какой-то слуга, а он разбил все мои доводы. examples, very clear examples. Он привел очень ясные, чистые Because примеры и разбил все мои that доводы. Knowledge. Почему? Knowledge means the transcendental Потому что knowledge это знание, Actual трансцендентное knowledge знание, has descended in his heart истинное знание by service of a явилось Sadguru. в его сердце, снизошло в его He might be сердце a great по милости Садгуру. Да, тот человек мог быть великим пандитом, even Aranya Maharaj. I heard Аранья Махарадж. Aranya Maharaj, you did not see him. Aranya Maharaj, our God brother, Guru Maharaj. Мой senior God брат в Боге, Аранья senior God Махарадж, brother, Guru Maharaj. Aranya старший брат Maharaj в Боге. had been to Minsk College. He is Он был в одном in колледже, worldly sense he is illiterate. а на самом деле Аранья Махарадж He could not sign в мирском понимании он безграмотный, он his не own мог name, даже написать свое имя, but не умел he was писать. invited to deliver speech Его in пригласили Minsk College, в Майминсинг колледж, это big college there. большой in известный, Bangladesh. известный колледж Now в Бангладеш. Его пригласили для того, чтобы он мог And прочесть там all the доклад. professors, principal were present. When he delivered speech, he was a double MA, triple MA. А когда он No, стал I have got читать no свою речь, academic education. эти люди стали спрашивать: о, у вас 3 ученых степени или 2 ученых степени, вы очень образованы. Он сказал: нет, у меня нет никакого образования. I have only our Gurudev, I have heard him. Я просто слушал And нашего I am Гурудева, trying to speak whatever I've и heard. я просто пытаюсь повторять то, что я слышал There are от Гурудева. strong- Эти люди были поражены глубине его образованности, а он In даже worldly писать sense, не умел. he is В illiterate. мирском понимании он мог считаться безграмотным. But
so-called wise person, they were astonished to hear. И так называемые ученые-мужи, By which power they они были поражены его уровнем, глубиной его образованности. by their submission to Bhakti-Siddhanta Saraswati. И как он получил это? Он получил это, предавшись Бхакти-Сиддханта Сарасвати Госвами. И Бхакти-Сиддханта Сарасвати Госвами, Гурудев, он вложил это все в его сердце. Это знание, оно нисходит, это нисходящее знание, по-другому его получить нельзя. Also he had been to Dhanbad and all the district judge everywhere, all the leaders are present. And they were astonished to hear. Он также был еще в одном месте. What's the name of the place? Dhanbad. Dhanbad. Там уважаемые люди, судьи и другие известные люди этого города. District judge and other dignitaries of the city were present. Они сидели в собрании, где он говорил, и они были поражены его эрудицией. Они думали, что этот Свамиджи очень-очень ученый человек. Но он сказал, у меня нет академического образования. Мое образование — это милость Гурудева. Милость Гурудева, она обладает могуществом. А в течение очень короткого периода времени Прабхупад, он перевернул весь мир. And nobody was afraid. Even at the time, during the British regime, our Girimas straightly went there to talk with him in English. Еще во времена британского правления в Индии наш Гири Махарадж, он отправился говорить с англичанами. Они все были бесстрашны, спутники Шрилы Прабхупады были бесстрашны. По милости Шрила Прабхупады, у них не было страха ни перед кем. Откуда они взяли такую силу? Не из академического образования. Это что-то другое, нечто другое. Должен я читать Бхагаватам, читать Чайтамриту, или я еще не готов? Can I read Bhagavatam and Chaitanya Charitamrita, or maybe I am not ready? Everybody can read. Любой может читать. But when there is any Shuddha Bhakta, но когда вы встречаетесь с Шудда Бхактой, then you have to ask, если у вас есть какие-то сомнения или вопросы, вы должны спрашивать. Спрашивайте Нарасимху Махараджа. Пожалуйста, помогите мне. Обращайтесь к нему с такими вопросами. Если вы искренне, то Чайтанья Махапрабху и Нитьянанда Прабху придут вам на помощь. А просто интеллектуальными умствованиями мы не можем понять ничего. Нужно иметь преданность. Есть еще вопросы? Да. Ученик часто строит отношения с Гурудевом, основываясь на телесной концепции. То есть видя Гурудева, как сказать? Ученик часто строит отношения с Гурудевом, основываясь на телесной концепции. Да? Как увидеть Гурудева и что значит видеть Гурудева в другой личности, в другом вайшнаве? Как можно узнать Гурудева? Often a disciple has physical perception of Gurudev. How to recognize the real person, the real Gurudev, and how to develop such vision that you will see not just body of Gurudev, but his inner essence. All right. I shall speak some philosophy. Поговорим о философии. And you have heard the name of Immanuel Kant. Вы слышали о философе Иммануиле Канте? German philosopher. О немецком философе Иммануил Кант. His philosophy is critical philosophy. Его философия называется критическая философия. And what he has said? Что он утверждал? That thing in itself, thing as it appears. Вещь в себе является вещью, according to him, human being такой, как она является thing as нам, it appears. такой, какая она кажется.
thing as it appears, the morphological aspect of the thing. Морфологический аспект Thing as it постижения is, сущности the вещей. morphological, ontological aspect of the thing, no human being can know. Но онтологическую сущность вещи, явления, человек не в He can состоянии see постичь. thing as Он может увидеть вещь appears. только в ее видимой форме, так, как она кажется, так, какой We она can кажется. comprehend by our sense organs or То, что можно постичь чувствами. He has said in his philosophy, И он говорил, to know the things, для того, чтобы знать природу the вещей, two capacity human beings have got, sensibility and understanding. он говорил, что сущность вещей можно постичь путем чувственного восприятия и By sensibility, аналитического it takes those things in понимания, forms, аналитического восприятия. forms. А чувственное восприятие дает нам And by знание о форме, understanding, we are grouped to categories. и аналитическое There восприятие is дает some нам special capacity in the human understanding. What is that? знание о вещах по категориям. Human understanding. There is one special capacity. He can know Человек the способен thing as it appears, понять вещь, universal она truth является ему. of thing as it appears, not И thing as it is. не вещь Thing такой, as какая it она есть, appears, а такой, какой universal она necessary кажется. truth. Atmost he can know. Вселенскую истину through он может understanding. познать только лишь в том That размере, capacity в котором, is a priori. в котором A priori means it is innate in the capacity. он может of that. ее увидеть A priori. своими чувствами. Априори. With that, he can know at most thing as it appears is universal. Максимум того, что он может постичь, But he это то, что он cannot видит know своими the чувствами. thing in itself. Но он не He has может got no познать вещь, capacity to know. какой она является The ontological на самом aspect he деле. cannot. Онтологический аспект недоступен человеку. Indirectly, what he is doing, he is substantiating the philosophy or the views of И косвенным our образом Indian theistic group. То, что человек видит, он Indian theistic group, подвергает whatever they философскому say, анализу. Immanuel Kant indirectly substantiating there. Иммануил Кант, он непрямым образом, косвенным путем Because Indian подтвердил theistic group of the утверждение philosophy, теистической философии Индии. they say if reality is reality, he is always existing. А теисты говорят, реальность вечно существует. The reality, he cannot be manufactured. Реальность не может быть создана Mind and intellect of a finite human being. ограниченным умом человека. Indian philosophers say. Так говорят Theistic индийские group. теистические философы. Human being is finite. А человеческое существо ограничено. His intellect is finite. Его интеллект также ограничен. His mental capacity is finite. Умственные способности человека тоже ограничены. Anything determined by the intellect И все, что охвачено and mental интеллектом capacity is also finite. и умственными способностями к восприятию So, тоже ограничены. ultimate reality cannot be manufactured in the intellect Абсолютная and реальность mental capacity of a не finite может being. быть продуктом Irrational. ограниченного человеческого разума. He is absolutely infinite. He cannot be manufactured. Он абсолютно, That will be intellectually concocted. абсолютно и безгранично. Mentally concocted. И не может быть In постигнуто, reality, he is always existing. не может быть создано It is not to be ограниченным manufactured интеллектом. by the finite being. I am a finite being, I have got Если his я heart, ограниченное and I shall существо, remain for some days. я Afterwards I shall die. какое-то количество дней нахожусь в этом мире, потом я умираю. Brahma, with the Даже Брахма longevity с его of the протяженностью Pradaka, жизни, which he cannot которую mathematically невозможно даже calculate. математически How просчитать. long we live here? 100 years, Сколько мы nothing. здесь живем? Is 100 not лет, a это вообще second ничто, это of даже не He could not секунда understand жизни Брахмы. Supreme Lord by his own capacity. Даже Брахма с And we его have come to very долгой crucial жизни он не мог понять, What kind of постичь Господа. If reality he is already existing, Реальность всегда we have to существует. find out that how to see that truth. Darshan Shastra. Мы должны Not to manufacture it. постигать That истину which is через Даршан manufactured, Шастру. unreal.
То, что является производным ума, это нереально. Реальность существует сама по себе. Она существует всегда, ее нельзя создать. На фабрике человеческого ума. Нужно увидеть путь к познанию истины. Истина самоявлена, самоочевидна. Она является причиной всех причин. И нет другого пути, кроме полного самопредания этой истине. И тогда истина по своей собственной милости снизойдет в наше сердце. Таков процесс познания. Реальный процесс. Таково определение реальности, концепция реальности. Брэдли, философ, английский философ, он непрямым образом, тоже косвенным образом подтвердил эту идею. Иммануил Кант утверждал, что у человека нет средства к постижению истины. Но Брэдли сказал, нет, это не так. Есть путь к постижению истины, но не интеллектуальным путем. Человек ограниченное существо. Просто рассуждая и анализируя, он не может познать истину. Он не может постигнуть, что такое Всевышний Господь. Но он может почувствовать истину, реальность Всевышнего Господа, если Всевышний Господь решит сам явить себя. Yet ultimately, Bradley said, this is the way through if that reality reveals himself, then you can. Брэдли утверждал, что если абсолютная реальность захочет сама себя явить, то только таким путем можно ее постичь. Если вы изучите различные философские направления этого мира, вы поймете, что умозрение непрактично. Но через непосредственное чувственное восприятие, по милости абсолютной реальности, вы можете ее постичь путем откровения. Только таким образом вы можете постичь реальность. Иммануил Кант – это интеллектуальный гигант. Есть еще философия Лейбница, которому принадлежит авторство вот этого слова «монада». Это его термин, который он ввел для определения духовной сущности, индивидуальной души. Наш Арджундас Прабху из Голландии. Когда я в прошлом году был у него, он взял меня с собой в школу йогов, для того, чтобы я там мог что-то говорить. Тема была такая: философия любви. Я начал свою речь с таких слов. В чем значение философии? Что такое философия? Философия. Это греческое слово, составное греческое слово. Философия. И означает оно любовь к знанию, к эмпирическому знанию. К эмпирическому знанию. With our own
understanding, we can know the deity. And in dictionary you will find use of argument and В словаре мы можем найти значение слова философия. realization of the reality. Использование Use аргументов of argument and reasoning. И This is called philosophy. логического обоснования For knowing the ultimate truth. ради познания абсолютной истины. But our Indian philosophers have refuted this. Но наши индийские философы, они опровергают By это утверждение. reasoning and by argument you cannot know. Невозможно логическим путем и путем аргументов, Because и this путем споров intellect is the достичь истины. outcome of the aparapancy, material Интеллект energy. является продуктом материальной энергии, апара пракрити. This body is the product of the material energy. Это тело является продуктом Earth, water, материальной fire, энергии. air, sky. Вода, воздух, земля, And огонь subtle и body, эфир. mind, intelligence, power, and ego. И также тонкое тело, состоящее из ума, интеллекта и ложного Coming эго, out from the material является energy, продуктом материальной энергии. inferior energy, Это энергия низшая энергия. non-spiritual energy, inferior energy. Это внешняя энергия. Apara prakriti. Апара пракрити. Not para. Не пара пракрити, а апара. Inferior energy. Апара. Это самая низкая энергия. By this mind, intellect, we cannot know the transcendental. Поэтому, поскольку ум It's интеллект beyond. материальный, мы не можем познать You cannot know your трансцендентную own истину. atma. Мы даже не можем свою собственную сущность познать, свою себя как Indrani атму. parannahu, indribha parangmana. Manasustu parabuddhi, buddhistu paratushta gita. It's beyond buddhi intellect. Приводятся такие слова, что Атма. это истина Атма, за параматма пределами is the cause of постижения Atma. буддхи, How is that the интеллекта. Paramatma? И как и You даже, cannot know your own даже self. атму, даже самих себя мы не можем постичь. Как же мы It's можем beyond постичь comprehension. параматму? Это помимо нашего восприятия. If we submit, За as пределами for нашего example, we do восприятия. not know, had any conception of sun, any perception of sun. Если мы не знаем, что такое By солнце, our own efforts in the night, то ночью, своими sun is not собственными there. усилиями, If we когда солнца accumulate all нет, the lights, даже если мы of соберем Belarus, все источники we света cannot see the Белоруссии, мы we не have got сможем the experience увидеть солнце. that we have got our eyes here and the У нас objects there. есть глаза, If есть there is no light, you объекты, cannot see. чувственное восприятие. We have got this experience. Но если Sun is a big, лишить кого-то глаз, как мы можем увидеть? it requires a Солнце great big light. If you огромное. connect the whole world's light, Если then you мы are соберем able to see this. источники света, искусственный Sun is not свет such a всего thing. мира, мы не сможем увидеть солнце, пока оно не взойдет. To be enlightened by any other light. Солнце нельзя осветить каким-то другим светом. Sun is luminous, selfless. Солнце самосияющее. To see the sun, there is a different way. Есть другой Through путь the rays of the sun. увидеть солнце, через лучи And when солнца, sun will rise, благодаря самому солнцу. and Когда all солнце are взойдет, seeing, those who have got мы видим lights of this world, and those who have got no light, even a stick of the match is not there. He will see the same даже through если the у light. нас не будет ни одной Those who спички, have got чтобы enough light, осветить себе they will not see more. то, что мы хотим увидеть, все равно, когда солнце взойдет, Because мы sun's увидим light все. will show us. Потому что солнце обладает And sun собственным will светом. light up everything. Мы увидим само солнце, и мы увидим все остальное, все, что You нас cannot see by your own окружает. capacity. Потому что солнце своим светом осветит все. Но нашими Sun is собственными self-luminous. усилиями What is the meaning of мы не self? можем увидеть солнце, пока оно само не придет. Through his light. А что такое самосветящее? And when sun Это rises, значит излучающее we can see собственный the свет. sun. We can see Это all значит, things. что This is благодаря table, лучам chair, солнца мы можем увидеть и this, солнце, all these и things, все остальное в этом everything. мире. All human beings, beasts, birds, and the mountains, etc. Light of Мы увидим Letting все, of горы, everything. леса, людей, зверей, when God will appear, осветит все. Когда Господь then you see явится, yourself and see all тогда things in вы their proper увидите purpose. себя и всех As long as you are остальных, in darkness, you are все остальные души. you are in dark, groping Если in the вы dark, находитесь you во тьме, don't know yourself, то вы and не you don't видите know ни себя, other self. You are ни simply других, outward как covering. духовные души. Physical Потому что body by this physical вы self. покрыты этой материей, и He вы belongs to не можете... India, he belongs to Bangladesh, he belongs to Вы думаете, что вот China. этот человек индиец, этот You are not seeing the real бангладешец, self.
Этот китаец, вы не видите их истинной сущности, духовной сущности. И поэтому люди воюют. Ложные эго воюют друг с другом. Нет истинного фундамента, истинного понимания вещей. I have got the dictionary with me. What they are saying. By their own writing, we shall refute them. Открываем значение слова философия. Why? What have they have written? Посмотрим, что они там написали в словаре. I am speaking. They have written their own dictionary. Я просто смотрю в словарь. Philosophy. Философия. Use of reason. Использование диспута и логического осмысления в поиске абсолютной истины и знания реальности. Использование аргументов, диспута. А наша позиция, она прямо противоположная. Then I have spent 1 hour for this. Philosophy of love. Я потратил тогда целый час на тему философии любви. После того, как мы установим, что такое философия, тогда поговорим о любви. There's one question here about Vanaprastha. What is Vanaprastha in the understanding of Gaudiya Vaishnavas? We understand that maybe in India and in the Western countries, the application of Vanaprastha order of life should be different. No. Do you think so? See, it is said in the scriptures. В Писаниях говорится. Вопрос о Ванапрастхе. Что такое Ванапрастха в понимании Гаудия Вайшнавов и как подходить к Ванапрастхе на Западе и в Индии? Существует ли разница в подходе? Господь лично появился в различных образах в Индии, но не в других странах. Some of the powers or opulences of him takes a form, and that form appears in other places. Но иногда Господь появляется в других местах через свои энергии и различные свои качества. As son or as prophet, they have appeared. Он может появиться в виде какого-то пророка. Но в Индии Всевышний Господь сам является. Потому что там существует варнашрама-дхарма, которая основана на ведическом учении. Now there are many foreign countries they have ruled and they have done, but they cannot destroy Varnashram-dharma. It's based on science. Варнашрама-дхарма, она основана на духовной науке. Даже завоеватели, которые пришли в Индию, не смогли ее разрушить. Саттва-гуна — это брахманы. Они, их качество — это знание, терпимость, ненасилие и так далее. Эти качества присущи саттва-гуне. Мы можем называть их брахманами, но может нет. По всему миру может быть только всего несколько людей, которые будут в саттве-гуне. Даже в России мы можем найти таких людей, но очень немного. Тех, кто отрешен от мира, тех, кто обладает саттвическими качествами. Вы можете назвать их любыми именами. Не обязательно называть их брахманами, если вам не нравится это название. Но мы называем их брахманами. Раджа-гуна означает силу, доминирующую силу, справедливость и устранение зла и невежества.
административные They способности, don't fear anybody. отсутствие If страха. they see anything harmful, they Если они face видят it by giving какое-то their зло, life. какую-то опасность, они готовы отдать свою жизнь в борьбе с этим. И таких людей мы называем кшатри. Они находятся в раджагуне. Они не боятся никого. Смешанные раджас и тамас, это эти гуны способствуют бизнесе и экономическому развитию. Эти люди становятся торговцами и так далее. Но те, кто не обладают такими качествами, они помогают всем другим кшатриям, вайшьям и шудрам, и брахманам. Варнашрама дхарма основывается, принципы варнашрамы основываются на действии, но не на рождении. Бхагаван сказал, я создал все таким образом, что шудры вышли из моих стоп, а вайши вышли из моих бедер, из моих рук вышли кшатрии, и из моего лика вышли брахманы. Таким образом Всевышний Господь создал эти 4 варны. И Он дал им определенные занятия. Брахманам Он дал поклонение. Он сказал, что вы не должны испытывать желание к деньгам, вы должны быть равнодушны к мирским вещам. Брахманы, истинные брахманы, не стремятся к деньгам, а к мирским вещам. Они должны давать знания, теистическое знание о поклонении Бхагавану, и они изучают Писание и передают знания об этом Писании другим. Они являются гуру всех других варн. Шатрии, в свою очередь, благодаря своей силе и энергии, они защищают всех остальных. Они защищают их от опасностей, от нападок грешников. Вайши, они тоже поклоняются Всевышнему Господу, но у них различные обязанности. Они все находятся под началом брахман. Кшатрии — это царское сословие. Брахманы, они не являются администраторами или царями. Они дают советы. Они ровно относятся ко всем. Они видят вечное благо для всех живых существ, независимо от их происхождения и так далее, и статуса. Царь, он следует совету брахман, и они все вместе поклоняются таким образом. Они поклоняются в соответствии с указаниями Всевышнего Господа. Даже еще 200 лет назад в Индии все общество было построено так, что в каждом доме был храм. Все изучали Писание, все поклонялись. И это было основным занятием. Другие занятия не были основными. Сейчас за какие-то 60-65 лет все изменилось в Индии. Даже 100 лет назад было все не так. В крови индийцев была вера в Бога и поклонение Ему. Всегда происходило что-то для поклонения Богу в каждом доме. Поэтому Господь решил местом своего явления, непосредственного явления, такого как Рамачандра
Krishna, Нарасимха, он избрал именно Индию, потому что там такой уклад жизни. В Кали-югу, в эту особую Кали-югу, in Brahma there are 14 manus. And в жизни Брахмы есть 14 ману. 40 is 4 ages. Каждый ману, продолжительность его жизни, это одна калпа, умноженная на 71. Калпа это 4 юги вместе. 28 Chaturjuk, 4 ages, 28 now is going on. Сейчас 28-я Чатур-юга. In this Chaturjuga, и в этой Чатур-юге, в 28-й Чатур-юге, Двапар-юге, Своем Бхагаван являет себя на земле. Не во всех югах, только в 28-й Чатур-юге. И он появляется со всеми своими личными спутниками. Такого то же самое не происходит в любую другую югу. Но в следующую Кали-югу taking the form of Radharani and mode of worship Radharani, appeared as Mahaprabhu. После этого Кали-югу Нанда Кришна, приняв сияние Радхарани, появляется на этой земле лично и распространяет прему всем. Сам Господь Кришна, Нанданандан Шри Кришна, не давал прему. Он просто явился со своими спутниками. Но Махапрабху, он дает Кришне прему. Махапрабху приказал нам всем, чтобы мы распространили эту прему по всем уголкам земного шара. В соответствии с его желанием и наставлением, и с поддержкой нашей наставнической преемственности мы путешествуем по разным местам этого мира и пытаемся распространить это учение. Мы знаем о том, что нет другого пути, кроме Харинама Санкиртаны в этой книге. Махапрабху проявил свою милость на всех, независимо от их происхождения и каст. И не только для живущих в Индии он дал эту милость, но также для всех остальных стран. Желание Махапрабху было таким, чтобы его имя распространилось повсюду. Такова его воля. И есть наставническая преемственность, у нас есть Гуру Варга, Бхактисиданта Сарасвати Госвами. Они вдохновляют нас распространить это послание Махапрабху повсюду. And how Vanaprastha should be applied in Western world. Western countries now in Kali Yuga, this ashram you will not find in the form that it was in previously. Ашрам Ванапрастхи невозможно найти в Кали-югу в своей изначальной форме. Если в ком-то преобладает саттва-гун, он брахман. Но кто может похвастаться этим? Мы больше не видим муни и риши. Они там думают в Индии, что по рождению человек становится. Но мы не знаем, у кого есть таких. Нету уже таких людей. Это просто внешнее, осталось внешнее разделение на варны, на касты. Поэтому Махапрабху появился и сказал, что брахманы, вы не можете совершать жертвоприношение, потому что вы не брахманы. Нет больше брахманов. Вы не можете совершать поклонение божествам, потому что нет брахманов. Нет. Поэтому воспевайте Харинам. Варнашрам Дхарма была
возрождена Бхактисиддханта Сарасвати Тхакуром. В нашем матхе он ввел Варнашрам Дхарму. Он ввел Дайва Варнашрам, который не основывается на рождении, а основывается на действиях и качествах. Мы не являемся Бабаджи, мы не являемся Парамахамсами, мы не являемся такими же, как Шардасвами. Наша жизнь должна быть подвергнута определенным ограничениям. Варнашрама предоставляет такие возможности. Мы не должны думать, что мы брахманы, кшатрии, вайши, шудры, брахмачари, грехастхи, напраски или саньяси. Мы должны думать о себе как о слугах слуги Господа Кришны. Мы должны думать о себе именно так. Но внешне мы можем пользоваться варнашрамой для ограничения своей жизни, для управления своей жизнью. Если мы вдруг сейчас притворимся Бабаджи, но при этом не обладаем достаточными качествами, это будет очень вредно. Если мы принимаем саньяс, мы следуем определенным ограничениям. Брахмачари следует определенным ограничениям. Но мы не должны думать про себя как брахмачари. Брахмачари относятся к тригуне. Но мы должны думать о себе как слуг. Гопи, Бхартух, Пада, Камалайор, Даса, Даса, Анудаса. Мы должны думать о себе таким образом. Но это Варнашрам Дхарма, это Дайва Варнашрам Дхарма, которая была введена в наше общество Гаудимат Бхактисиддханта Сарасвати Тхакуром. Но он предупреждал нас, что если мы сейчас наденем на себя одежду Бабаджи, а свои чувства не можем контролировать при этом, это будет очень плохо. Мы можем забрать с собой, да? Какая она настоящая любовь? И как стать такой искренней, чтобы пришло настоящее чувство, пришел настоящий харинам в сердце? Какой харинам? You have said that we come to this world with nothing and leave with nothing. Only love we can take with us. So she's asking, what is real love? And how can we develop real love? And how can we develop ability to chant real Harinam? Real Harinam. Yes. It is, if anybody have real Harinam, если кто-то воспевает настоящий Харинам real love, и испытывает настоящую любовь, he will die. Он немедленно умрет. He cannot tolerate the separation of. Он не сможет выжить в разлуке с Господом Шри. As I am living, that is enough proof that I have got no. То, что я живу, love for это является доказательством, что у меня нет любви к Кришне. Так сказал Чайтанья Махапрабху. Like this. Он сказал о себе. Это доказательство. Но поскольку мы живем без Господа, и поскольку мы остаемся живы, нет никакой любви. И его спросили, почему же тогда ты плачешь? Он говорит, что я не от премы плачу, я просто хочу показать другим, что у меня есть премия. Nobody can keep his life. So I am living without seeing. That is empty. То, что я живу, не видя своего Господа, означает, что у меня нет к Нему любви. But Mahaprabhu was just being humble and speaking like this. He is giving us this teaching. Он дал нам такое учение. Махапрабху показал нам такой пример. That is, we have to, whatever is given by Mahaprabhu. Все, что нам оставил Махапрабху, Шикшаштаку, Упадешамрита Рупа Госвами, and all the teachings of our Guru Varga. И все учения нашей Гуру Варги. Мы должны следовать всему этому с очень твердой верой. И постепенно наш ум станет одухотвориться.
наше сердце станет духовным. И вся истина явится к нам в сердце. И мы начнем осознавать истинную сущность. Но это произойдет постепенно. Вас Богу. Как можно обрести, прийти к гуру к желанию... Так не сидите. Так как вы сидите, не сидите. Обхватив коленками, Желание гуру севы. Как можно... How to develop priti to Gurudev and how to develop desire of Guru Seva. If anybody sincerely desires, если кто-то искренне желает, and if you've got belief in God, если он верит в Бога, if you are atheist, then you can do nothing. Атеист, он не может ничего. If you have got no belief in God, тот, кто не верит в Бога, then everything stopped. Все для него остановилось. Only reasoning, only arguments going on. Ему остались только умозрения и спекуляции. If there is belief in God, но если есть вера в Бога, He is residing everywhere. То He is seeing если есть вера в то, что Господь пребывает повсюду, what we are thinking, Он знает все наши мысли, nobody can do anything и никто не может совершить ничего без Его знания. Without His knowledge, we can think anything. Если мы думаем, что мы можем подумать что-то без того, чтобы Господь знал об этом, то Он перестает быть Всевышним Господом, который не способен наши мысли знать. Он всеведущий. Когда мы верим в Бога, что в то, что Он всеведущий, в то, что Он находится внутри нас, Он знает больше, чем мы, и Он знает все о нас. Мы не знаем Его, но Он знает нас. Он всепроникающий, присутствует везде. Он находится в тебе, Он находится во мне. Мы не можем сказать, что Он только где-то. Он везде. Он находится везде. И также Он всемогущий. Он обладает всем могуществом, всей силой. Если кто-то хочет увеличить любовь, если я хочу увеличить уважение к Гуру, он это знает, и Гурудев это тоже знает. И Гурудев даст разум, даст буддхи. Он даст достаточный разум, чтобы получить, чтобы достичь этих качеств. Потому что он находится здесь. В Гите говорится, everybody sincerely will think how I shall increase love, how I shall love Krishna, тот, кто искренне стремится к тому, чтобы увеличить свою любовь к Шри Кришне, то Кришна, который находится внутри, он видит все, и он даст буддхи, он даст разум, он даст способность увеличить эту любовь. Он скажет все, что нужно делать. Он скажет, с кем общаться, что делать, куда идти, что делать. Так, чтобы он мог забрать эту душу к себе. Он делает все для этого. Что? Любви Господа? Can you please grace us so that we could die out of love of Shri Krishna? Grace? Yes. What do you mean? She wants to die out of love. Love? And she wants your blessings for that. Grace is what for? Что, для чего милость? Sanatana Goswami, Когда Санатана Госвами, he wanted to die он хотел умереть, under the chariot. Он хотел умереть под колесницей. Mahaprabhu is coming and embracing me. Махапрабху, I have got so much ulcers and whole body is impure. пришел, чтобы And обнять all меня. these Jews are touching Chaitanya Mahaprabhu's holy body. Я весь покрыт язвами. Чайтанья Махапрабху обнимает меня, и я оскверняю его своими язвами. I shall finish my body Лучше я расстанусь с этим телом, умру under the wheels of под колесами колесницы. the Chaitanya understood this. Чайтанья Махапрабху понял это What же. you are thinking? Он сказал, This что о body чем ты belongs to думаешь? you. Это что, тело принадлежит тебе?
This body, this is my property. Это моя собственность. Твое тело моя собственность. У тебя нет права распорядиться таким образом этим телом. You are my property. Ты моя собственность. I am to do many things through you. И я тобой планирую совершить многие дела. Like that. Even once one lady said, I want ecstatic feeling. Одна женщина сказала, я хочу экстаз. Мне нужен экстаз. Дайте мне экстаз. Пусть слезы льются из моих глаз. Пусть экстаз охватит меня полностью. И пусть меня трясет от экстаза. И я ей сказал, Дарук, один из искренних севаков Нараяны, он служил Нараяне, омахивал его чамаром, и он получил экстатическое ощущение от своего служения. И из-за того, что у него возник этот экстаз, чамара упала из его рук. И он был очень огорчен этим. И он стал молиться. Не нужно мне этого экстаза, я хочу служить. Пожалуйста, Господь, не давай мне этих ощущений, чтобы они не мешали мне служить. Я не хочу собственного наслаждения. Я хочу твоего наслаждения. Мое служение прервалось из-за того, что я испытал экстаз. А мы хотим экстаза. Это не более чем похоть. Мы должны иметь желание служить Кришне, служить Вайшнаву. У нас не должно быть желания вести какой-то там экстаз. Для своего собственного удовольствия. Это не према. Да. Необходимости на определенном этапе пути арчины, то есть является ли это необходимым условием, или это просто когда, не просто, конечно, когда возникает спонтанное необходимое чувство выполнения формы. This question is about archan. Is it a necessity for sadhaka? Or one should wait until some feeling develops inside, some taste for archan develops inside? Or it's a necessity for every sadhaka? Because it is necessity. For that reason, поскольку арчана является необходимостью, наш Бхактивинод Такур и наш Парам Гурудев и наш Гурудев, они ввели эту практику в нашу жизнь. Без шаранагати невозможно служить Кришне. Сейчас мы подобны просто попугаям. Мы просто повторяем 6 ступеней шаранагати, 6-сложные шаранагати. Но чувства об этом у нас нет. Мы прошли через множество циклов рождения и смертей. Мы забыли о Кришне, забыли о служении, забыли о своих отношениях с Кришной. У нас столько негативных впечатлений собралось в течение этих миллионов жизней. И благодаря Сукри